Самое главное в постановке танца — это идея. Кто ясно мыслит, тот ясно излагает. Вы начинаете ставить с лексики, придумываете комбинацию, доходите до середины, а то, может быть, и немножко больше, а потом не знаете, чем закончить, не знаете, что вообще собирались сказать. В общем, потерялись. Вот для таких ребят я приглашаю вас на свою программу, в мастерскую. И мы стартуем 1 апреля. Будем разбираться с темами и идеями.